Всем здорово, дорогие друзья! В этом видео будем проходить метель. Да, и стартуем. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, Нужно выбираться отсюда. Ой, свои эффектов. Итак, болторез, все, имба спавн. Первый блок у нас будет лежать здесь. И теперь нужно все очень быстро сделать. Черт! Какого черта? 1.8.4 сразу пароль. Нужно поскорее вернуться в клетку. Вот, сразу вводим. 1.7.8.4. Все, панель взломали. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Все. Мы уже открыли. Что-то здесь не так. Мы уже открыли ящик. Видимо, показалось. Он уходит. Мы сразу же идем в ванну. Так, вентиля нет. Слишком говно спавн. Черт! Что это за шум? По-бырому. Открываем. И сразу же отодвигаем. У нас 15 секунд есть, успеем. Две закрыть. И в клетку. Все, кайф. А? Так, погоди-ка. Я успел перерезать еще. Но Что-то здесь не так. у меня батарея есть. Видимо, показалось. Я его перерезал. Все, кайф. Идем сюда, мы забираем кирку, делаем кирку и идем по-бурому ломать. Какого черта? Да, щись, почему ничего нет? Ну, сейчас мы ничего сделать не можем. Потому что у нас нет ни отвертки, ничего нет. Мы просто ждем. Вот будет инструментальный ящик. И там будет либо отвертка, либо спешл кей. Там, скорее всего, будет отвертка. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, я и говорил. Дверь сразу же включаем будильник. Делаем так же. Лифт включить. Нет, нет. Что это за шум? Ну, это хера время. Очень много времени. Открываем, берем спешл-кей. Открываем просто все, что только нужно. У нас все равно есть много времени. А ну живо открывай дверь.
черт возьми! Я уже уезжаю домой. Будь ты проклят! Вот. И открываем замок. Все, хай. И мы пошли за 5 минут 19 секунд. Это уже на маску рваный мешок мы уже прошли. Вот. Итак, дорогие друзья, если вы хотите получить рваный мешок, следуйте моей инструкции. Спасибо. Всем